want to ask any question, can ask. I have a quick next question. In my life, there is a lot of situation that hooked my ego, and that usually in such situation you feel pain or unprotectedness or something like this, and then you forget the situations, and at some moment when you sit quietly or you woke up early morning and cannot sleep, they start to come back. So in the way that you just sit or just watch your breath, and then like some bell or some image in your mind or some thought, and when you, you know, put attention on this thought or image, it's just happens that big monster comes out, and you are already involved in this situation. You start to fight with somebody, and or try to find arguments in the with some person, trying to speak with some person, and so on. So here's the question, basically two: how to watch these images, or just initial images? What's wrong with my watching if I, when I see these images, I then fall in this situation? And second question is how to flow with, you say usually, flow with energy. And how to flow, because many times you just play same, like a few days ago I was close to fight with some person, and then when I sit quietly many times, I was like best warrior in the universe, and I was kicking his ass and in many ways. But I mean, how to come out is this replace, constant replace, how to flow in such a way that you do not fall again to this replace inside. Ну, я спросил, что в нашей жизни бывают ситуации, которые вот наше эго зацепили и там боль принесли, или как-то вот мы незащищенность почувствовали. Потом, когда мы сидим, там медитируем, они вдруг выскакивают, там, и мы уже с кем-то там сражаемся, что-то доказываем. Вот, и как правильно... Спросил, как правильно наблюдать такие ситуации, чтобы не впадать в них. И если уж впали, как течь, чтобы выйти из них и уже не возвращаться. Иногда, когда вы должны подраться с кем-то. Даже несколько лет назад. Недавно. That time just fight happened. Or somebody said to you something. В это время. Да, просто кто-то вам сказал что-то, и ваше эго было задето. Maybe that time when somebody saying to you something happened to you, maybe little bit argument, or some fight. Да, в то время, когда вам кто-то сказал, или вы поспорили, у вас что-то внутри случилось, но не так много вы там, может, подрались, не так сильно. But this happening, what happened that moment? Please stop it. Stop it. What happened that time is very inside you. And that time it happened inside. Внутри when вас, это случилось внутри. Когда это случилось внутри. Когда это случилось, вы знаете, как глубоко это у вас случилось. Да, вы не знаете, может быть на поверхности всего лишь, а может быть очень глубоко внутрь. And then after, maybe you forget, like nothing happened. И потом, может быть, вы забыли, как будто ничего не случилось, как будто.
И потом, когда вы очень расслаблены, sitting relaxed in your chair, сидите расслабленно в теле, bed, или в кровати, or early morning when you get up, или очень рано, когда вы проснулись. И вдруг эти воспоминания возвращаются. This memory is coming back means this image, this situation going in new way. Раз эти вот возвращения этих воспоминаний, значит, что вы взяли их очень глубоко. You not forget. Вы их не забыли. But it just you push inside. Вы просто задавили их внутри. And you not, don't want to come out this. You don't want to see. И вы не хотите это видеть, не хотите, чтобы and это вышло. You are busy, you когда вы заняты, вы but это не видите. Но когда вы расслаблены, когда вы в медитации, это случается, что вы много этим воспоминаниям выходят. Вы несколько лет назад, вы встретили кого-то там, вы с ним что-то случилось, и вот все эти картинки, которые произошли тогда, перед глазами у вас бегут, как будто это сейчас случилось, случается прямо происходит. Даже если 7 лет назад что-то случилось, и ваша энергия пошла в то время. Did something. Mostly this thing happened in negative way. Да, если что-то случилось, у вас там негативное, у вас там раздражение, злость, беспокойство, тогда оно идет очень глубоко. That is going. But then you forget it. But when you meditate. И вы забываете это. Но когда начинает медитировать. И когда медитируете, вы расслабляетесь. Медитация означает, что вы хотите быть расслабленным. И как только расслабление идет, как только ум собирается быть спокойным, он не работает как нормально, как обычно. Он идет уменьшение, успокаивается. И вдруг из неосознанного, неосознанной, неосознанно он просыпается. И все эти вот воспоминания, случаи, вот эти вот воспоминания, они идут туда вот. И неосознанность – это вот темные истории, вот эти вот забытые. Вы что-то сделали и положили туда, в темную часть. И вот этот вот неосознанный, он находится под осознанным. И он осознанный ум постоянно всегда с вами работает. Намного глубже под слоями лежит неосознанный ум. И мы постоянно делаем вот этот. Постоянно делаем эти вещи, все мы туда складываем, туда, в темноту. И вот эти истории, которые туда, которые нам боль принесли, тоже идут. Но когда поверхность успокаивается, тогда уже вдруг неосознанный ум вываливается. И в основном этот неосознанный ум выходит, когда вы спите. Когда вы спите, вот поверхность ум спокоен. И тогда неосознанность начинает. И тогда из неосознанности выходят вот эти вот воспоминания, ваши сны. Да, у вас очень много было снов из детства, там, из юности, когда you вы еще, как вы как будто дрались с кем-то. Whatever that time is going in your unconscious head, it is not clear. Все, что происходило, все, что не было неосознанно, не очищено, оно выплывает. Вот в основном ночью. Днем у вас нет расслабления. И когда, а ночью, когда вы расслаблены, тело спит, все расслаблено, поверхность ума спокоен, расслаблен, и тогда вот эта неосознанность идет, выходит наружу, и тогда вот это происходит.
Да, я вот как вот эти. Когда не видишь memories. Вот, проснулись, вот там вот это воспоминание. When memories coming, then that time what you could not do, now you do. И когда эти воспоминания пришли, и когда ну, все то, что вы не могли сделать, тогда вы сейчас делаете, вот тогда вы с кем-то. Если вы кипите, кипели тогда внутри, и вы были очень злы, но не могли это сделать. Потому что вы знали, например, что если вы подерете, то вы тогда будет не очень хорошо, будет вам плохо. Если я ударю, он меня ударит, я его, а он меня обидит, я его обижу, то постоянно будет. И ум заставил вас контролировать. Но это не очищено. И это идет в вашу глубокую неосознанность и подавляет. У нас там злость, жадность, привязанности, стремление обладать, много вещей там заблокированы, подавлены. Депрессия случается. Депрессия означает, что у вас есть у вас злость, есть энергия, ну, злоба, но вы не можете ее... И не можете ее выпустить, и не можете наблюдать. Вы не можете выпустить на кого-то, вы злы, но вы знаете внутри, что если я выпущу ее, плохие, ну, плохие неприятные вещи случатся. Если я... Да, то есть если начнется вот это кидание злость туда-сюда, и... Вы уже знаете это, что ничем хорошим это не закончится. Control the actions. Да, и вот в мыслях приходит злость, но в действиях вы контролируете. И когда, когда вы контролируете его, он идет внутрь. Вы не наблюдаете в это время. Если вы наблюдаете, то злость будет трансформирована. Но если вы не наблюдаете, тогда она идет внутрь, эта злость, где-то будет подавлена в теле, заблокирована. И все наше тело заблокировано этим таким типом энергии. И когда вы вот, медитируете, расслабляетесь, то, и вот это все обратно возвращается иногда. Потому что этот блок хочет быть this открыт. Be free. И эта энергия хочет быть свободной. Free from your body. Освободиться от вашего тела. Then this all и тогда вот эти все эти воспоминания like вываливаются like на вас, как фильм, and now серия картинок. You have to watch. И вот вы должны сейчас смотреть на них. If you're watching, then you can be free from. Если вы наблюдаете, вы тогда можете освободиться. And watching means you have to be neutral. И наблюдение означает, что вы должны быть нейтральным. Если вы, то у вас, например, воспоминание пришло, если вы просто смотрите, не смотрите правильно, то вы начинаете опять валиваться в драку, там начинаете играть, вот опять переигрывать эту ситуацию. Да, я им это сделаю вот так, вот так. Если он мне поставит, покажет, кто он, я им покажу, кто я. И тогда получается. И тогда уже наблюдение нет. Наблюдение нравится, чтобы он там мне подсказывал. Я вы просто как статуя, вы не идете. Мысли идут, проходят и уходят, а вы стоите. Вы просто наблюдаете. Like you watching. Как будто in example, you just sit near the ocean. Да, как будто вот садитесь около, сидите у коня и наблюдаете океан. Волны идут. Small waves come. Маленькие waves волны, come. Большие волны. Then waves coming and coming and finish. Then new приходят и уходят. И приходят на берегу и оканчиваются. Некоторые большие, некоторые маленькие. Некоторые быстрые, некоторые медленные. Если вы наблюдаете, если просто...
А если вы не наблюдаете, то вы, у вас начинается разговор внутри. О, эта волна очень большая. Это очень важно. Это очень важно. О, это сейчас вот закончится. Это да, наблюдение включается. Вы вдруг вместе с умом начинает говорить. Вы не можете быть пустым. Просто... Нет. У тебя нет никаких суждений, ни комментариев, никаких. И тогда вот включается... Включается вот наблюдение. Вы просто сидите и смотрите волны. Это то же самое. Вы сидите, смотрите ваши мысли, смотрите свой ум и позволяете ему случиться. И тогда эта энергия, тогда эти картинки, им образы, они просто проходят. Что бы ни случалось, вы просто проходите. И вы тогда останавливаетесь. И тогда вот он освободится. Только вот так вот. И тогда вся тьма, которую вы наблюдали, она будет светом, станет осознанной, неосознанной частью, а только осознанной. Иначе неосознанность это такая вот. Мы туда путь, кладем вещи, где бы мы ни были. И тогда оно просто вот идет в неосознанность. Когда вы становитесь более осознанными, когда у вас медитация случается, тогда вот эта неосознанная энергия выходит и... И тогда, ну, если вы правильно смотрите, она все освобождается, эта энергия. Все, у всех она неосознанность. И мы создаем неосознанность каждый момент. Мы живем неосознанно, и поэтому постоянно неосознанность создает. И когда вы начинаете медитацию, более осознанность, когда вы начинаете освобождать эту энергию. Когда у вас начинается, то вот даже 20 лет даже назад случилось, вы вдруг эту картинку видите. Образы идут, как будто это бы случилось прямо сейчас. Это было 20 лет назад. Да? Вы даже не помните, это случилось 20 лет назад. Не помните, не помните. Но это, ну, чем глубже вы идете в неосознанность, она, вот эта вся энергия была там, закопана, неосознанно, то тогда вот эта вся эта энергия выходит сейчас. 15 лет, 20 лет назад вы положили туда энергию, засунули, и она там застряла с этой вот человеком, с этим. Мы кладем, засовываем эту энергию везде. Вы кого-то там встретили, что бы вы видели, и вы вот эту энергию туда складываете. У нас есть энергия. У нас есть душа, центр. Она дает постоянную энергию. И энергия постоянно придет оттуда, как из источника. И через наши чувства, органы чувств, энергия идет наружу. Вы слушаете или нюхаете, или говорите, или едите. И эта энергия идет туда и застряет там. Постоянно мы всю жизнь мы выкидываем, выкидываем свою энергию. И теперь, когда вы сидите, медитация началась. Медитация означает, что где бы моя энергия не застряла, я ее возвращаю обратно. И как вы возвращаетесь в центр, как бы больше становится осознанная, вот эта осознанная энергия становится возвращаться. До этого она выходила наружу, теперь вы назад ее. И теперь вот эта вот возвращенная энергия становится осознанной, становится светом. Она возвращается в источник, как задумано, отматывается назад.
Когда мы неосознанно, вот эта вот энергия становится частью ума, много-много частей ума, это... И когда вот она разбита на много частей, она начинает становиться умом. И когда вот... Да, и вот у нас... Когда у вас ум... Когда у вас ум очень сильный, у вас аура ваша, она вся потрескана такая, и через нее уходит энергия, через трещины. Теперь, когда вы смотрите в центр, возвращаете в центр, вы возвращаете, начинаете возвращать энергию. И когда вы полностью вернете всю энергию, вся энергия становится, ну, все в целостность возвращается, все трещины заделаны. И тогда вы вернетесь к себе. This type is happening unconscious. We create unconscious, and we have to create unconscious by self, and we have to finish clean this unconscious. Эти вещи случаются, мы создаем осознанность постоянно, и мы должны ее очистить. И вот нам нужно быть больше в центре, быть с самим собой, позволять энергии уходить. И когда мы сидим, находимся с самим собой, автоматически эта энергия возвращается. Мы когда возвращаемся, когда мы рождаемся, мы рождаемся в себе. One to two, two to five, five to ten, and hundred, а потом, когда растем, мы начинаем разбиваться. Много-много-много частей, много-много лиц у нас получается. Many identification. Много людей. Many personalities. Много личностей внутри образуется. And slowly, slowly, when become many personalities, our real personality, real things, is finite. И когда у нас очень много личностей, мы забываем свою настоящую, настоящую личность, настоящую природу. И вот это вот множество персональностей, личностей, это эго. Дети, они очень с отсутствием с ума. Он даже не знает, там, кто он там, какое у него имя, там, какая религия. Он не знает, какая у него национальность, русский. Он ничего не знает. Он просто как чистая страница, чистый лист бумаги. Потом семья, родители начинают ему обусловленность. You are this. You are why? You are girl. Вы это, вы это. Ты русский, ты индюс, ты англичанин. And then slowly, slowly, this is your name. И потом это имя. Постепенно, постепенно. And then he called it. And this is false story. Все начинают идти, но это совершенно неправильно, это совсем не то. Например, ребенок родился в какой-то немецкой семье. Или российской, русской семье. Но он не знает. Но постепенно они, родители дают ему это эго, но это нужно, это необходимо. Он даже не может ходить без ума. Он не может ничего делать. If any woman baby born and put him in jungle. Если вот уже женщина какая-то. Whole life he will be there. Возьмет на рождение, оставит. Если женщина оставит ребенка в джунглях, то через 20 лет он там проживет, и он не сможет даже не говорить ничего, не делать ничего. И вот родители учат его языку, там, считать, читать. И тогда он начинает понимать общество. Но это эго. Эго учит. Все учат эго. Как быть с эго, но никак не, никто не учит
Никто не научит, как быть без ума. Да, все учат всех, но никто не учит, как быть за умом. Это неправильно, это ошибка. Потому что необходимость – это очень правильно. Ум нужен, потому что вы даже не сможете выжить, ничего сделать не сможете. И вы должны также научить, как идти, отходить от ума. Как возвращаться к тому состоянию, когда вы были рождены без ума. Тогда это правильно. Потому что чем больше ума приходит, чем больше ума приходит, человек становится более печальным. Чем больше эго, тем больше печально. Чем меньше, тем меньше. И когда вообще нет эго, то вообще нет никакой печали. Нет никого, кто мог бы быть печален. Просто чистый лист. Пустота. Пустой. И когда вы начинаете жить, вы живете неосознанно, вы создаете неосознанно. Кабир сказал, когда вы делаете что-то снаружи, что-либо, любой. Что вы делаете, все, любая радость, которую вы берете снаружи, это выглядит как радость, но потом это идет в неосознанность. И потом вы думаете, что это вы сделаете. И когда вы становитесь опять осознанными, это неосознанно должна будет опять очищена. И весь мир живет неосознанно. Никто не осознан. Но вся эта неосознанность, которая у вас есть, вы должны будете вернуть. Когда вы только немножко расслабляетесь. Расслабленность означает, что вы имеете свет. И куда вы этим светом, что вы видите, сразу из этой темноты выходит вот эта темная вещь. В какой бы углу вы ни посмотрели, вы достанете их оттуда. И тогда вы, чем глубже вы смотрите, тем более прошлое. Вы даже сможете начать видеть прошлые жизни. Но вы не знаете, кто вы там были. Вы были богаты там или... Все у нас у всех есть. Были в прошлой жизни, но мы не знаем, кто мы там были. Нормальными людьми, богатыми. Мы все у всех Потому что прошлые жизни, они очень глубоко в неосознанном. И наша энергия должна туда очень глубоко идти. И тогда те же картинки выйдут перед вами, возникнут у вас на внутреннем, как будто вы тогда были. Типа я был вот несколько жизней назад таким, эти несколько жизней таким был. Но вы очищаете. Ну, что бы ни происходило, энергия, воспоминания, все, что случилось, вы просто смотрите на то, как это уже было. Вы просто пускаете. Медитация учит вас, что бы ни происходило, такие мысли не проходили. Они идут, а вы не идете, вы просто сидите. И вы постепенно поймете, как это быть в медитации. Медитация, у нее три части есть. Первая часть. Prospect. In Hindi called dharana. Second part dhyana. Dhyana, знаю. In Hindi said dhyana. Dhyana. Медитация. Third part samadhi. И последняя часть самадхи, просветление. So when you prospect, first you start with prospect. Начинаете с проспекта, не знаю. Проспект значит, вы должны взять
человека или вещи, или пространство, место. And your all attention, all energy is this one thing. И вот вся ваша внимание, вся ваша энергия должна быть с этой вещью. To any pilgrimage. And what? And all energy going there. А, ну кто-то, вот, допустим, очень с чем и вся somebody, энергия идет туда у него. Somebody with one person like a master. Что кто-то вот он с одной стороны. Just you have master, and then all у кого-то есть у кого-то есть учитель, и тогда вся его концентрация идет с мастером, все 100%. Then how master say, our master say this technique, that technique, you go with this technique. Тогда, что бы мастер не сказал, вы делайте эту технику, вы просто доверяете. И он говорит, что типа, это будет правильно, вы уверены, что это так и будет. Вся ваше все внимание, все концентрация идет в это. Вот в одну же маленькую вещь. Когда сейчас у нас наша концентрация распределена по многим вещам. Там, с женой, мужем, с матерью. Ну, вы же с миром, когда вы приходите, я есть, вот к этой одной вещи приходите. In this way, love is very good. If you love with somebody, на этом, ну, таким словом, любовь очень хороша. Если вы, if you love with someone, вы любите кого-то. So when you have love with someone, you become concentrated with him. Вы, когда вы любите, вы концентрируетесь полностью на нем. Он это, только этот человек есть. Вы хотите быть с ним, хотите есть с ним, быть все время с ним, гулять везде с ним. Вся энергия ваша вокруг него. И вы тогда становитесь одной вещью, вы остальных вещах забываете. Когда вы вообще на самом деле впадаете в любовь, влюбляетесь, то вы забываете вообще обо всем. Мама, пап, не можете даже не хотите думать о них. Только вот возлюбленный, вся ваша энергия вокруг него. И вы становитесь сконцентрированным. Это тоже медитация. Или вы что-то любите еще? Swimming. Кто-то вот swimming, что-то кто-то любит вот спорт или еще. All day, all the time thinking about this. И он целый день думает об этой вещи. Все вокруг этой вещи крутится у него. So this is like a prospect. И это вот второй проспект. И тогда, когда вы потом приходите к мастеру, тогда мастер становится вашей концентрацией. Он центром становится. И все, и ваша энергия вокруг него. И тогда, что бы он ни говорил, вы просто идете с этим полностью. И тогда вы начинаете делать медитацию, но какую бы вы медитацию ни делали, это еще не медитация, это еще проспект. Ну, то есть первая часть. Then you go slowly, go on. И вы это продолжаете медитацию, продолжаете. And then one day your meditation happens. И тогда ваша однажды медитация случается, тогда она случилась. И когда она случается, вся медитация, концентрация заканчивается, только вы находитесь, вы самим собой, только вы. Эта энергия вообще никуда не двигается, вся энергия с вами, как бы вы становитесь самим собой. Вся энергия, где бы ни была выброшена, возвращается назад. Всю жизнь вы раскидывались, но теперь она вернулась. When all energy come back, you become self. И когда вся энергия вернулась, вы становитесь собой. Вот это и есть медитация. И тогда вы начинаете медитацию. Нет времени. No mind. Нет ума. Mind is finished. Остановился все. Time is finished. Время остановилось. 1 hour gone, 2 hours gone, 3 hours gone. 1 час, 2, 3, 4 прошло, вы не знаете. You don't know the time or how long you sat. Вы даже не знаете, как долго вы сидели. And you enjoy. Вы просто наслаждаетесь.
You are but вы есть, mind, но... not like a mind. You are self. Но вы не как ум, вы, it is вы сами являетесь самой собой. И вы, вот эта медитация. И вот однажды этот самость взрывается. Этот вот самость растворяется во всей медитации, во всей Вселенной. Вот это вот просветление, это самость. Когда я говорю вот тут про просветление, вот это случается. Эти последние два слова просто точно коснулись вашего сердца. Вы знаете, вы это все знаете, вы забыли. И вдруг это воспоминание происходит. И я просто сказал, что вы стаете вот всеми Вселенной, вы становитесь всем. И вы были. Вы знаете это. Suddenly, this word, вдруг эти слова remark, напоминают вам, open, открывают вас. And then this. И вот это. Master only doing this. И вот мастер только делает это. He not giving anything new or anything. Он ничего не дает нового или что-нибудь такое. Вообще что-нибудь. He just giving you remembrance. Он просто дает вам воспоминания. Maybe you remember. Может быть, вы вспомните. You are all. Вы однажды в тот день, когда вы вспомните, что вы все, вы все, вы полны, что вы то, все, заканчивается. Это работа. Таким образом, медитация имеет три части. Проспект, медитация. Когда вы пришли к медитации, нет ума. Вы просто в настоящем моменте. И сидите, сидите, гуляете, гуляете. Идите, идите. Что бы вы ни делали в этот момент, вы просто двигаетесь с момента к моменту. Вы тоже можете даже думать. Вы, у вас есть ум, вы думаете, где-то, думание будет там где-то, а вы здесь. Не нарушается ваша приземленность, вот это настоящее. Вы все время делаете вот в этом моменте, все делаете в этом. Это вот и есть медитация, когда жизнь наслаждается. И тогда вы наслаждаетесь моментом каждым. Все, что случается. Классно. Время бежит очень быстро. День за днем, месяц за месяцем, год за годом. Как час, как час правда. Я не знаю. Вот год назад я был здесь, в Гоа. В другом месте давался. Но это выглядит все то же самое. Вот очень быстро теряю немножко, не теряю. И вы все время двигаетесь от момента к моменту. Один год бежит очень быстро. Много лет мы приезжаем в Гоа, каждый год приезжаем. Даже 20 лет назад. Но время бежит быстро. Когда вы в медитации, когда есть ум, тогда есть время, и когда нет ума, тогда нет времени. Ум знает время, ум и есть ум. Время становится, ум становится, нет. А тогда вы будете вот здесь, в этом моменте, в настоящем. Когда вы очень приземленный, очень настоящий. And you, behind you.
И тогда вы уходите. Вы, когда долго-долго что-то случается, и вы уходите вот в эту медитацию. Вы растворяетесь в Вселенной. И вы становитесь... Вы становитесь небесами везде, повсюду. Пространство. Вы и есть пространство. Вы заканчиваете. Только пространство остается. Так вот случается. Вы просто делаете медитацию. Сначала первый шаг. И в какой-то момент случается второй шаг. Этап. И когда второй этап уже наступает, вы ничего не можете делать. Уже все, деятель закончился. Но вы просто течете. Вы просто течете в жизни. Куда жизнь вас берет, так и вы. Куда крылья вас берет. Хотите туда идти, туда. Хотите есть, есть. Едете. Работать, работать. Куда течет, то идете. Куда вот. С ним. С тем, с потоком. Но нет никакой фиксации. В будущем нет ничего фиксированного. И вы просто бежите, идете в текущий момент. И этот момент очень хорошо. Правильно. И когда вы двигаетесь на этих моментах, вдруг вы становитесь like птицы. Как птицы становитесь. Посмотрите на птиц. Да. Или посмотрите на обезьян. Они сидят, а потом вдруг прыгают куда-то на крышу. Смотрят. Потом раз прыгают на него. Или они могут сидеть долго. Никто не знает. Они даже не имеют никакого плана. У них нет ума. Будда. Будды, освобожденные, они очень похожи на животных. И у Будд нет ума, и у животных нет. Но есть некоторые разницы. Животные еще не дожили до ума, а Будда уже вышел за пределы ума. И у них нет, ну, у кого нет, ни у кого, ни у того нет. Ума. Они еще, животные еще должны прийти в ум, а он уже пришел из ума. Он уже прошел все. Все, он закончил путешествие. Но состояние похоже. Отсутствие ума похоже. И так как мы были в этом состоянии без ума, и мы очень хотим туда вернуться. Когда нет ума, то полностью расслаблено. Нечего делать. Вы видите какую-то собаку, она вот тут лежит тут. Если вы наблюдаете, вы думаете, она думает что-то? Она ли просто лежит, собака? If you're looking, you are eating. He just sit here and looking. Вы когда вот вы смотрите? And he's just looking and just. Когда вы едите, она смотрит, сидит, и она. No anything other. Она просто смотрит на хлеб. Она ни на что больше не смотрит. Она просто смотрит на хлеб. Она смотрит на хлеб, который в вашей руке. Ничего больше для нее не существует. Она очень приземлена. Но когда вы видите человека, он даже не здесь. Тело лежит, но он где-то там в уме. Thinking, думает, думает, suddenly думает. Going home, вдруг идет домой, talking with wife, тот говорит женой, do business, делает бизнес. And when you too much in my life, my тогда, been going on, когда у вас много масла, you вы лежите. Okay, you lying here, but you going, вы да, вы лежите здесь, но country, вы вдруг возвращаетесь в вашу страну, город. Your shop. Ваш магазин. Doing business start.
Я начинаю делать бизнес. Ой, потом мой друг, ой, я открываю глаза, ой, я же здесь. Я же не там. Не в Москве или где-то еще. Я здесь. О, я здесь, да. Ну, когда у вас нет ума, вот вы лежите, ваше тело лежит, вы здесь. И это вот есть медитация. And I let you go in meditation. And when meditation comes, then you are flowing. Когда вы идете в медитацию, когда у вас медитация пришла, вы просто начинаете течь. Wherever life takes me. Куда бы жизнь вас не привела, а вы принимаете это. Куда жизнь приберет меня, я иду. I do any things. Я думаю, любой. Whatever comes, whatever will happen. Что бы я ни делал, то, что случается, я понимаю. Не понял, что я сказал. Медитация не в наших руках. Вот первый шаг в наших руках. Мы делаем концентрацию. Но медитация, она просто случается. Когда вы возвращаетесь к себе. Когда вы наслаждаетесь, тогда радость. Что бы вы ни делали, все хорошо. Вы ведете ли вы мотоцикл? Если вы ведете только мало, если вы только ведете скутер, то вы ведете очень хорошо, вы наслаждаетесь. Если вы идете, и вы просто идете, вы очень наслаждаетесь, тоже очень удовлетворенно. Все, что вы делаете вот в текущем моменте, все очень здорово. Медитация учит нас. Вот первый шаг учит нас. Что вот я получаю, случается. Когда вы делаете медитацию, моменты случаются. Вы иногда приземленные. Вот когда вы приземленные, это вот и есть медитация. A present can happen with anything. No, no. Maybe you do meditation not present, but if not doing anything, and there will be present. Ну, медитация может случиться если в любом моменте. Что бы вы ни делали, она может случиться. И вот это. Present. Так вот мы продолжаем так идти и будем. Приземленные, приземленные, приземленные.